Вы за европейский способ развития Украины. Да. Почему? Да. Что, я, что вас, Потому что... что Европа нам даст демократию, развитие демократии. И даст нам возможность навести порядок в нашей стране. Если мы сами этого делать не можем, то пусть хоть нам дядя из-за рубежа поможет в этом деле. Это раз. Во-вторых, Европа даст нам новые рабочие места, развитие экономики сделает более достойной нашу судебную систему. И борьба с коррупцией будет не на бумаге, а на деле. На сегодняшний день чему такая становище в Украине? Во-первых, потому что наши олигархи работают на себя и не хотят работать на народ. Почему-то наши олигархи всегда свои Денежки отпускают в офшоры, они а влаживают в экономику своей страны. Опять же, есть вопрос к нашему же олигархам. И, конечно, большой вопрос И идет уже к нашему президенту. Почему он поддерживает их? Почему он не создает нормальные условия для экономики, развития нашей экономики в нашей стране? Почему он не делает так, чтобы наши олигархи влаживали свои деньги? Не в офшор, не в развитии той же экономики Запада в Европу, а в развитии экономики своей страны. Получается, что есть законы, которые могут не действовать. И нет смысла нашим олигархам сюда их влаживать. Вы верите в успех для нашей Украины. Если все изменится в лучшую сторону, то я верю, что и так будет. Значит, бренд и наводы молодцы в своей правильно? Конечно.